вечер, поезд, огоньки и дальняя дорога. Дай-ка, брать, мне трески и водочки немного. Басан, басан, басана, басана-то, басана-то, что с вином, что без вина? Мне на сердце косовато, я седой не по годам. И с ногою высохшей ты слыхал про Магадан? Не слыхал, так-ка выслушай. А случилось дело так, как-то ночь странною завалился к нам в барак ум со всей охранною. Я подумал, что конец, распрощался матерно. Малосольный огурец ум жевал внимательно. Скажет слово и поест, морда вся в апатии. Был, сказал он, говн и съест славной нашей партии. Про Китай и про Лаос говорились прения, но особо встал вопрос про отца и гения. Кум докушал огурец и закончил с мукою. Оказался наш отец не отцом, а сукою. Полный братцы оттатуй панихида с танцами. И приказано статуи за ночь снять на станции. Ты представь, метет метель, темень стужацкая, а наем одна шанель грубая солдатская. И стоит он напролом, и летит, как конница. Я сапог его хайлом, а сапог не колется. Огляделся я и вдруг, дай-ка, мол, помешкаю, у статуя губы вдруг тронулись усмешкою. Помню, глуп я был и мал, слышал от родителя, как родитель мой ломал храм Христа Спасителя. Басан, басан, басана, черт гуляет с опером, храм мне бы ни хрена, эх, опиум, как опиум. Это ж гений всех времен, лучший друг навеки. Все стоим, ревмя ревем, его хоровцы и зэки. Я кайлом по сапогу бью, как непрекаянный, и внезапно сквозь пургу слышу голос каменный. Вождь я вам был, и отец, сколько мух намелено. Что ж ты делаешь, подлец, брось кайло немедленно. Но тут шарахнули запал, применили санкции. Он упал, я упал, завалил полстанции. Ну, скостили нам срока, приписали в органы. Я живой еще пока, но, как видишь, дерганый. Басана, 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 басана-то, басана-то лезут в поле из окна. Бесенята, бесенята, отвяжите мертвяки, к черту ради бога. Вечер, поезд, огоньки, дальняя дорога.